Всем привет, я снова с вами. Сегодня расскажу, как я вылечила кашель. Кашель меня беспокоил в течение где-то месяцев 3 даже. Причем 3 доктора, в общем-то, прописывали мне какие-то таблетки, их пропивала, и никакого эффекта не было. Причем раньше мне помогал как-то доктор Момно, говорят, он только маленьким деткам помогает. Не знаю, мне тоже помогал. Вот. Честно говоря, я забыла про него. Может быть, надо было бы принимать. Я принимала также амброксол, также я принимала АЦЦ, тоже, кстати, ничего не помогло. И мукалтин тоже принимала. И, в общем, ну да, то есть курсами по 5 дней или сколько там вот положено. Вот, мне, кстати, вот что помогло, сейчас я вам покажу. Вот такая вот бутылочка Проспан, сироп от кашля с листьями плюща. С листьями плюща есть вот такая вот чашечка, вот, наливаете в нее и пьете. Вот, по-моему, 2 раза в день нужно для взрослых. Ну, может быть, деткам тоже можно. Посмотрите в описании. Вот так, не болейте. Пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.